Успокоился. Мой ребенок. И не надо трогать. Мне как ты себя нарисовал. Хорошо. Ты девочка на побегушках. Понял? Если бы ты себя бы повел хорошо, ты бы меня не обидел, бы. Ты бы получил в ответ. Так бы ты в ответ получил. Девушка, это вам личное предупреждение от командира корабля. По прилету вас будет ждать наряд полиции.